Всем привет! Мы ZT Group. Давайте сегодня поговорим о быстрых руках профессионала и о производственной реинкарнации. Дело в том, что у нас в Сусеках завалялся сверлильный станок. И мы хотим упростить труд слесарей, восстановить его. На нашем производстве изготавливаются различные детали, начиная от простых втулок, заканчивая высоконагруженными шлицевыми и зубчатыми валами. И у всех этих позиций есть паспорт, а точнее техпроцесс, в котором указана вся жизнь детали, начиная от заготовительной операции, заканчивая контролем техотдела. В нашем видео мы хотим рассказать о незаметной, но довольно важной слесарной операции. Слесарная операция в большинстве заключается в удалении острой кромки деталей, нарезании и калибровании резьбы. Острую кромку можно удалять различными путями. В нашем случае рассмотрим внутреннее отверстие. Можем воспользоваться напильником или же шабером. Но бывает так, что в производство попадает серийный заказ в 1000 и более штук. И пользоваться напильником или шабером уже долго. И пора воспользоваться зенковкой, зажатой в дрель или же, как в нашем случае, сверлильный станок, который мы хотим восстановить. Самым базовым инструментом слесаря является напильник. Напильником можно делать довольно много операций по снятию острой кромки. Допустим, в данном случае у нас есть звезда, у которой на зубе острая кромка. Ну и мы ее удаляем с помощью напильника. Можно зажать деталь в тиски, но для наглядности покажу так. Ну, допустим, как-то так. Еще есть вот такой довольно интересный инструмент. Называется он шабер, либо же ример, кто его как называет. У него есть вот такая вот лопатка, которая заточена под довольно грубым углом. Ей можно снимать также заусню. Вот примерно вот так это все делается. Но она более удобна для внутренних отверстий. Допустим, как, ну вот здесь, допустим. И снимаем нашу заусню. Ну вот примерно так и получается. И финишный проход вот так. И вот такой красивый у нас фасочкой получилось все сделано. Еще у наших слесарей присутствует механический инструмент электро, как в этом случае дремель Раоби. Это не реклама, просто очень хорошая вещь. Также один из всевозможных вариантов снятия заусеницы. Вот так красиво получается. Ну, довольно чисто получается. Если набить руку, то можно делать это быстро. Конкретно в нашем дремеле существует много различных насадок. Допустим, как вот такие вот диски отрезные, которые тут стоит. Вот такие интересные насадки с наждачкой. Войлочные насадки для полировки. Ну, конкретно для снятия заусеницы мы пользуемся вот такими дисками и камешками различных форм. Но можно делать это еще быстрее. Еще как вариант, если у нас много деталей, мы передвигаемся на условную резинку. Мы называем это резинкой. Включаем наш небольшой моторчик, на котором закреплена резинка, и снимаем заусню вот таким вот нехитрым способом. И я хочу сказать, что это самый чистый способ по, ну, так сказать, опыту.
Также наши слесаря занимаются довольно распространенной работой, такой как нарезание и калибровка резьбы. Берется вот такой у нас чуть-чуть больше вороток, зажимается с двух сторон и калибруется резьба. Познавательная минутка. Довольно распространенным видом смазки для метчиков перед нарезанием резьбы является старое сало. Я думаю, кто работал в слесарном деле, либо же токарем, довольно хорошо понимает, о чем я говорю, когда старый кусок каменного сала лежит у тебя в сусеке. Попадаем в резьбу и начинаем калибровать. Довольно тяжелая работа, если делать 200 или 300 штук за раз. Не все так гладко идет, как оно бывает. Может сломаться метчик. Довольно хорошо стянула резьбу после термической обработки. Гладенько не хочет идти. Подытоживая, этот станок должен упростить работу наших слесарей, поскольку зажимать можно инструмент прямо в патрон сверлильного станка, условную зенковку, и, не теряя времени, быстренько прозенковать отверстие, поменять деталь. Прозенковать отверстие, поменять деталь, чтобы не тратить время на напильник, либо же шабер. Собираемся мы его восстановить в ближайших наших видео, поэтому подписывайтесь на канал, если вы этого еще не сделали. Видео о том, как мы его восстанавливаем в полном объеме, выйдет на нашем канале в ближайшее время. Ваш ИЗТ Групп.